День добрый, дорогие наши телезрители и все те, кто любит наши встречи у камина. Потому что встречи разнообразные, необыкновенные и рассказывают нам о нашем крае, о нашей родине, об Урале, об опорном крае нашей державы и о том, что мы делаем все вместе сообща, каким творчеством занимаемся. 35 лет исполнилось городскому хору ветеранов города Орска. Народный коллектив Орский городской хор ветеранов украшает сцены уже много лет, радует нас и объединяет такое количество людей, которые хотят жить, как я всегда говорю, а не доживать, которые хотят с песней вошли в жизнь, с песней уйти, если надо, из жизни красиво и достойно. И я не могла не пригласить на нашу встречу у камина замечательного руководителя этого хора Владимира Александровича Попова. Здравствуйте, Владимир Александрович. Добрый день, добрый день. И мы, и наши телезрители. Как вы действительно встречаете эту дату, и как вы к ней подошли, и что вас связывает с городским хором ветеранов? Немножко о себе и о хоре. Да связывать немножко, всего 35 лет. Да. Всего 35 лет со дня основания нашего хора. По призыву, вернее, по приказу тогда еще горкома партии, мы организовали этот хор ветеранов города Орска. И вот с тех пор уже 35 лет я им руковожу. Как подошли? Ну, подошли с репертуаром, число которого, вот сейчас посмотрела, Ольга Ивановна недавно только передача была с ней, да? Да. Какой большой репертуар? 125 произведений. 125 произведений. 125 произведений за это время. Начиная от «Красной гвоздики», как понимаете, с самого начала, да. и заканчивая замечательным репертуаром Пятницкого русского государственного хора. Много песен у нас. Из кубанского хора репертуара, из сибирского. Наши местные авторы. Обработки большие. В общем, 125 произведений у нас. А кому пришла идея создать такой уникальный коллектив, объединять? Сколько человек в хоре вот у вас поет? Ну, начинали мы с 12 человек, сейчас 40. 40 человек. 40 человек. И что удивительно, я вот смотрю на фотографии первых лет, они у меня здесь вот лежат, и смотрю, я практически не вижу там тех, которые были в начале. То есть это поколение уже ушло? Абсолютно поколение. Я смотрю, как будто вот они, вчерашние. А оказывается, нет, они постепенно менялись, заменялись. И сейчас практически только осталась одна, только Валентина Агользина. И я, как руководитель. Это из ветеранов хора? Это из первого состава хора, который был в 1984 году. Скажите, а вот фотографии я это увидела. Ну, а молодая-то много в хоре? Молодая? Все. Да. Всех? Ну, в душе особенно, конечно, они очень молоды все. Все молодые. Все молодые? Для меня все молодые. Самый молодой сколько лет? Самый молодой 80. Да. А остальным 180? Остальным где-то под 80. Я хотела заманить молодых. Да нет, и сказать, конечно. Девчонки, приходите. Приходите. Да, записывайтесь. Подходит, конечно, подходит. И 45-летние Так. были, Так. которым сейчас и за 50 есть. Ну, молодежь, кстати, сейчас, вот раньше как-то не очень-то к этому делу стремились, а сейчас, мне кажется, даже молодежь. Вот на концертах бывает молодежь и с удовольствием аплодирует нам. Я вот увидела прекрасный альбом, который вы выпустили к юбилею хора, Орский городской хор, да, народный ветеран, и увидела ваших баянистов. Скажите несколько слов о ваших баянистах. Замечательные баянисты. Прекрасные, великолепные мастера своего дела. Геннадий Иванович Дерюгин, заслуженный работник России. Валерий Николаевич Туркин, замечательный души человек, профессиональный музыкант, заслуженный работник культуры города Орска. Вот, замечательный. К сожалению, Валерий Николаевич сейчас пока не работает. И как вы готовитесь вот встретить свой юбилей? У вас будет, получается, юбилейный год. Какие у вас планируются концерты, мероприятия? Ну, у нас уже идут мероприятия. Идут, что да, уже идут. Мы выступали и в Гае выступаем. Вообще-то мы часто бываем за рубежом нашего города. Хотя до этого были и за рубежом нашей области, в Казахстане были. В Казахстане были с концертами? Да, были. В Актюбинске или где? Потом, да, в Актюбинске. Потом приглашали еще раз, но, к сожалению, с транспортом сейчас такая беда.
А так по области мы вот много городов объездили. Но сейчас принимаем участие во всех почти мероприятиях городских. Вот, Владимир Александрович, ведь наши пенсионеры, они любят, знаете, вот уже сейчас здоровый образ жизни вести. И в том числе увлекаются и йогой, и дыхательными всякими гимнастиками и прочее. Но говорят, что те, кто ходит в хор, да, они практически очень здоровеют там, благодаря дыхательным. Это уже йога. Да? Это уже йога. А какие дыхательные упражнения вы делаете, Какие? что там, понимаешь, все оздоравливаются? Ну, первое дыхательное упражнение – это настроение. Понятно. Когда они приходят на хор, даже на репетиции, вернее, это уже поднимает дух, уже совсем все забывается, как они говорят. Все забывается. Настроение о том, что сейчас вот скоро концерт, готовимся к концерту. Потом маленькая распевочка небольшая, потом повторение старых произведений, и потом подготовка к концерту, переодевание, советы, какие произведения будем петь. Вот уже йога. И после полутора-двух часов они уже выходят и спрашивают, а когда репетиция? Давайте отдохнем хоть немножечко. Нет. А давление нормализуется, когда хор исполняет свои песни? Я честно не знаю, это от давления или чего, но когда румянец появляется на бледноватых лицах, да? Это от давления или от настроения, от хорошего, но что-то есть. Ну, кровь приливает. Да, это все-таки это хорошая физическая нагрузка. Да, это второе значение. Да, в общем-то, хоровые люди любят так петь хоровое пение. Конечно. А вот вы почему никогда не задумывались над названием своего хора? Или пытались дать хору какое-то название, нет? Пытались. Дело в том, что у нас еще есть спутник нашего хора, городского, народного. Это ансамбль «Раздолье». Да, ансамбль казачий коллектив. Мы там поем казачьи песни, русские народные, костюмчики красивые у нас, они тоже принимают участие. Да. И вот это название «Раздолье» мы как сделали, а до хора-то и не доходит название. Городской народный хор русской песни. Вот как-то так мы так остались. Русской песни. Да, может быть, когда будет 40 лет или 50 лет хору, может, придумаем какое-то название. Придумайте. Что-нибудь придумаем. То есть, получается, вы бессменный руководитель. Да, этого хора. Дня, ну, правильно. Дня. Не зря мы приготовили вам вот такой диплом. Челябинск у нас выдает. Есть такой оргкомитет у них «Образование и культура», информационно-издательский центр «Образование и культура». И они вносят данные в такой реестр, кто входит в команду «Звезды Южного Урала». Это не каждому, конечно, такой диплом они присылают, это эмблема, все. И они фиксируют, что в команде «Звезды Южного Урала» появился вот новый творческий коллектив. И мы хотим вам тоже такой дипломчик вот вручить о том, что мы просим информационно-издательский центр «Образование и культура» внести в книгу вот, участников этой команды «Звездного Урала» наш городской Орский хор ветеранов, потому что они и достойны, и временем, и жизнью показали, что действительно нас не будет, а хор все равно останется. Точно, это 100%. Поэтому вот вам такой дипломчик мы вручим. Кроме того, да. Ну, а прежде чем вручить другой наш такой подарочек, я хочу сказать, что мы вам лично и вашему хору приготовили необыкновенный подарок. Что такое хор? Он ведь связывается сразу с лучшими хорами России, да? Кубанский казачий хор. Сибирский, Уральский, а вы говорите Пятницкого, Оренбургский, а вы опять говорите Пятницкого, потому что мы пригласили к вам в гости на ваш юбилей из Москвы заслуженную артистку России, солистку хора имени Пятницкого Ольгу Ивановну Читоеву. И попросим ее войти и с чарочкой. Здравствуйте, Владимир Александрович. Позвольте вас по русскому обычаю повеличать. Чарочка моя серебряная, на золотом блюдечке поставленная, на золотом блюдечке поставленная. Кому чару пить, кому здраво быть, пить чару Владимиру. На здоровье Александровичу. Что ни лес, ни трава расстилаются, наши буйные головки преклоняются за ваши дела. Прокричим ура! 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 Здоровья вам, радости, счастья! Спасибо, Ольга
Привет С юбилеем! хору С юбилеем. Пятницкого. Передам Ждем обязательно. на концерте вас. Спасибо Да. большое. С праздником. Спасибо вам, спасибо вам. Я к этой чарочке прилагаю вам свою книжечку, тосты, Мгм. приколы, Мгм. анекдоты, пожелания, басни, песни и так далее. Так. Самое главное тосты. Спасибо. Вот то, что открыли, самое главное. и думать не надо. И пошли. Подходит к этому? Мгм. Хоть один тост найдем? Подходит, чтобы рос ваш доход, Так. был в швейцарском банке счет, Так. чтобы ждал на кухне плов, на рыбалке ждал улов, Вот это очень чтобы хорошо. отпуск на Багамы, чтобы вас любили дамы, и при этом, чтобы у вас юный пыл в душе не гас. Никас, прекрасно, Пожалуйста. прекрасно. Прекрасное. Спасибо Ну а теперь, большое. Владимир Александрович, давайте пожелания. В первую очередь поздравления своему хору, ветеранам, баянистам, солистам. Прямо вот в нашу камеру. Я думаю, они вас услышат и увидят. Дорогие мои, я вам желаю, нам желаю, и баянистам моим дорогим, любимым, здоровья, здоровья и здоровья. И нашему хору творчества, и встреч с хорошими, великолепными людьми. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, Владимир Александрович, что вы к нам пришли, что так все звезды совпали. Да, В самом деле да. поверишь в что-то, что так вот неожиданно все. Да. И складывается вот такой юбилей необычный, который, я думаю, вы будете отмечать целый год. Потому что юбилей, говорят, Юбилейный год, да, отмечается праздновать целый год. год отмечается. Вот на этой прекрасной, доброй весенней ноте мы заканчиваем очередную телепередачу «Встречи у камина».